Доброй ночи. События дня на БТБ в студии Оксана Гуцайт. Соединенные Штаты готовы отменить санкции, но Россия должна выполнить Минские договоренности. Об этом заявила представитель США Саманта Пауэр на экстренном заседании Совета безопасности ООН по Украине, которое проходит в эти минуты. Мы будем готовы свернуть санкции, если боевые действия прекратятся. Граница будет находиться под контролем, заложники будут освобождены и дроны отозваны. Мы по-прежнему верим, что военного решения этому кризису нет. Решения должны быть политическими. Мы видели, как Россия действует в Южной Осетии, Абхазии, Крыму и Приднестровье. Поэтому вопрос не в том, что будет делать Россия в Украине, а в том, что будем делать мы, международное сообщество, чтобы не дать России сфабриковать еще один затяжной конфликт в Европе. Представитель США при ООН Саманта Пауэр. Представители Руанды, Конго, Иордании, Аргентины, Люксембурга высказались за скорейшее политическое решение конфликта, полное соблюдение минских договоренностей и за серьезное расследование каждого случая нарушения прав человека. Также участники встречи призвали к сохранению суверенитета и территориальной целостности Украины. Помимо 15 стран, членов Совбеза, на него также приглашен постпред Украины при ООН Юрий Сергеев, который накануне сообщил о подготовке России полномасштабного вторжения. Дальнейшее развитие событий на востоке Украины невозможно предсказать, так заявил глава МИД Германии Франк Вальтер Штейтмайер. По его словам, ситуация достигла той точки, когда сложно сказать, как будет развиваться этот конфликт. Учитывая обстановку в регионе, нет смысла перевооружаться и готовиться к дальнейшим военным конфронтациям. Это никому не поможет, просто теряется время, которое так необходимо для политической и особенно экономической стабилизации в Украине. По мнению Штейнмайера, любое военное противостояние нанесет вред всем сторонам. Так он прокомментировал данные об обнаружение под Донецком колонны из грузовых автомобилей, часть из которых тянула за собой гаубицы. Около 8% людей, принимавших участие в антитеррористической операции, страдают от посттравматического стрессового расстройства, так говорят специалисты. Это заболевание нуждается в незамедлительном лечении. Среди симптомов они называют навязчие воспоминания, возбужденное состояние, бессонницу, проблемы в общении и другие. Однако серьезные психологические проблемы после боевых действий испытывают далеко не все солдаты. А вот определенный психологический дискомфорт – нормальное состояние для людей, переживших подобный опыт. В среднем для восстановления возвращения к обычной жизни бойцам понадобится от нескольких недель до нескольких месяцев. Для того, чтобы после возвращения из зоны АТО адаптация прошла быстрее, с ребятами работают психологи. А не падать духом на фронте им помогают военные священники, капелланы. Задача Капеллана своим присутствием склонить к военнослужащим само небо, помочь им не потерять чувство собственного достоинства, не забыть вкуса человеческих добродетелей, не потерять экзистенциальных ориентиров в ситуациях эмоционального хаоса. Это не значит, что у всех людей, которые пережили травмирующие события, после этого возникают какие-то психологические последствия, расстройства или психические заболевания. То есть нужно Нужно понимать, что только небольшая часть людей потом будет иметь достаточно серьезные проблемы в своей жизни. 12 украинским военным проведут протезирование за рубежом. Петр Порошенко провел совещание по проблемам протезирования получивших тяжкие ранения в зоне АТО и поручил министру иностранных дел Павлу Климкину и советнику Ольге Богомолец обеспечить лечение за границей бойцам, которым невозможно изготовить протезы в Украине. Профинансируют это трастовые фонды, о которых договорились во время саммита НАТО в Ньюпорте. Глава государства также доверил Климкину обратиться в структуры НАТО в рамках договоренности по оборудованию в Украине нейрореабилитационной центра. Отмечу, общее количество нуждающихся в протезировании военных 55 человек. В Днепропетровской области создадут бизнес-центры для предпринимателей-переселенцев. Как сообщил директор Департамента экономического развития облгосадминистрации Олег Кужман, такое решение рассмотрят на очередной сессии Днепропетровского облсовета. По его словам, в регионе уже зарегистрировали более 2000 предпринимателей-переселенцев. Он также заметил, что бизнес-центры будут предоставлять бесплатные юридические консультации и помощь в регистрации предприятий. Сейчас ищут помещения для мощностей таких центров. Гривня укрепляется. Это показали результаты аукциона НБУ по продаже валюты банкам. Сегодня торги стартовали котировками на уровне 15 гривен 75 копеек за доллар США. По словам начальника управления валютных операций и анализа финансовых рынков Нацбанка Сергея Пономаренко, это свидетельствует о том, что на таких ценовых уровнях появились экспортеры, которые хотят продать валютную выручку. И есть импортеры, решившие не покупать валюту. Также регулятор напомнил о новых правилах, по которым сегодня проводился валютный аукцион. Его основная цель – помочь банкам на найти средневзвешенный курс, а не удовлетворять рыночный спрос на валюту. Украине нужно лечить экономику, а не курс, так считает заслуженный экономист Украины, член Совета предпринимателей при кабинете министров Александр Кирш. По его мнению, рецепт прост. Необходимо привлечь инвестиции, смягчить налогообложение и повысить отечественное производство. Однако многое зависит и от простых украинцев. Не стоит поддаваться паническим настроениям, ведь это подрывает экономику страны. К примеру, ни одна банковская система не выдержит такого оттока депозитов, который произошел у нас за последние полгода. Более того, граждане должны больше поддерживать отечественные. Производителя нужно объяснять людям, что это как в том анекдоте, когда попросили принести по кружечке бочку спирта. Каждый принес по кружечке, в бочке оказалась чистая вода. То есть каждый думал, что он один умный, а все остальные дураки, что он принесет воду, а все остальные принесут спирт. Оказалось, что все такие умные. И в бочке была чистейшая вода. Точно так же ведут себя те, кто хочет пережить кризис в одиночку, покупают валюту, не покупая украинские товары, не вливая деньги в украинскую экономику, а потихонечку хочет пережить кризис в одиночку. Национальный банк Украины с 13 ноября повышает учетную ставку с 12,5% до 14%. Напомню, учетная ставка на уровне 12,5% удерживалась с 17 июля 2014 года. Как сообщает ВНБУ, в связи с экстраординарными условиями функционирования экономики и денежно-кредитного рынка Украины, административные меры Нацбанка требуют усиления за счет применения инструментов процентной политики. В случае действия рыночных механизмов это будет способствовать стабилизации всех сегментов денежно кредитного рынка. Увеличение учетной ставки на нынешнем этапе будет иметь минимальное влияние на развитие реального сектора экономики, поскольку кредитная активность банков остается низкой из-за повышенного уровня рисков деловой среды. Первая в истории человечества посадка космического зонда на поверхность кометы состоялась. Это в прямом эфире транслировало Европейское космическое агентство. За историческим событием внимательно наблюдали и в Киевском политехническом институте. Первые впечатления и экспертные оценки ученых собирали наши журналисты. Посадка на ядро кометы – событие неординарное даже по меркам современной науки. К нему приковано внимание ученых по всему миру. А само небесное тело в 1969 году открыл киевский ученый Клим Чурюмов и научный сотрудник из Таджикистана Светлана Герасименко. Специалисты говорят, если миссия пройдет успешно, удастся собрать беспрецедентное количество научных данных. Посадки на малые тела Солнечной системы не было и в ближайшее время не планируется. Действительно, этот результат сравнивают с 1969 годом, посадка американцев на Луну. На прямой трансляции присутствуют и дипломаты. Центр управления полетами Европейского космического агентства расположен в немецком городе Кёльн. Представитель посольства Германии Анка Фельдгузен вне себя от радости. Говорит, гордится тем, что полетом руководят из Германии. Но при этом уверена, без сотрудничества ученых со всего мира ничего бы не вышло. Там принимало участие такое большое количество ученых. Это просто, я не знаю, такая наша жизнь сегодня. Мы не можем жить в одной стране. Мы живем вместе. На пути к комете аппарат «Розетта» преодолел более 6 миллиардов километров. На это ушло долгих 10 лет. Когда около 6 часов вечера 12 ноября стало известно, что он успешно достиг цели, ученые по всему миру не могли сдержать эмоций. Успешное приземление не конец работы, а только начало. Ученые говорят, в ближайшее время в их распоряжение поступит огромное количество ценных научных данных. Перед человечеством даже может приоткрыться тайна происхождения жизни на Земле. Ведь уже известно, на комете есть вода. Там есть вода. Там есть вода, химические элементы, которые для нас будут новыми. Там есть и соединения, которые мы находим на Земле. И поэтому сейчас человечество пребывает на пороге новых и очень неожиданных открытий. Людство людством находится на борозе новых, дуже несподіваних открытий. Зонд несет на своем борту 10 инструментов, необходимых для проведения исследований ядра кометы. Также ученые планируют изучить внутреннюю структуру небесного тела при помощи радиоволн. Микрокамеры позволят сделать с поверхности кометы панорамные снимки. Ученые получат в распоряжение и пробы ее грунта. Александр Пантелеймонов, Ярослав Калашников, БТБ. А вы получаете в распоряжении информацию о главных новостях четверга 13 ноября. Спокойной ночи и до встречи. Европейская бизнес-ассоциация проведет пресс-конференцию на тему «Инвестиционный климат Украины с точки зрения бизнеса». В Киеве откроется шестой международный конгресс «Аграрный Олимп». Из Киева выйдет автопоезд «Мира и единения». Его пассажирами станут священники разных конфессий, общественные деятели, музыканты и журналисты.